Всем привет! Добрый день! Кого-то утро, да? Всем здрасте, короче. Чё, охота кофе попить? Будете кофе? Давайте попьем. Охота хоть кофеек хлебнуть прям от души так попить. Кстати, у меня спрашивали, говорили, кофе нельзя. Вот я вот сейчас вот у меня, видишь, такая есть. От гастроэнтеролога, вот такая специальная. Кстати, 3 дня осталось. 3, все, я иду глотать. Сегодняшний день считается. И я иду голодать иду, кость. Короче, глотать иду вот эту хрень. Ой. Так, молочные продукты. Так, при чем здесь молочные напитки? Значит, можно. Слово, видите, можно. Значит, не крепкий чай с молоком и сливками, а также какао и кофе. С молоком. Сладкие соки из фруктов и ягод, отвар шиповника. Нельзя алкоголь, газированные напитки, черный кофе. Черный без молока. Я всегда пью, мои хорошие, с молоком. Что у меня тут пишет? Так, я всегда пью с молоком, так что вот, если кто, вот видите, здесь написано, остановите, прочитайте. Так что, ребят, не знаю, короче, сейчас, знаешь, что, думаю, ой, сейчас вот это будем кофе пить. У меня тут закончилось, прикинь, я уже то выхлестала. Сейчас нет, в смысле выпила. Я имею в виду то, что я с вами, помните, делала? Вот в эту баночку свою. И все, у меня там уже ничего нету. Надо опять молотить. А то доставать я его убрала уже. Вот. И оно крепкое. Я поняла, что оно, короче, не крепкое. Нет. Вот это сейчас намелю. А он тоже неплохое, вот это кофе. У меня есть молотый, но я не хочу, молотый. Молотый в корень отличается, знаешь, в корень отличается. Так что давайте сейчас намелим. Короче, вот прям стою на распутье. Вот прям на распутье стою, я вам говорю. Вот лекарства, вернее, я проходила врачей, да. Ну, короче, финансово мне это нормально так встало. Чтобы пройти все анализы, все это сдать. Короче, она половина мне, ну, когда я в Челябинск приехала, врач мне половина все это убрала. И половина сказала пройти заново, потому что это будет недействительно. Ладно, хорошо. Но я стою на распутье с этой прививкой, вы понимаете? Нет, я прям ее хочу сделать. Хочу сделать, блядь, прививку, но я понимаю, если я сделаю прививку, вот если бы сейчас у нас в городе был бы вот этот спутник Лайф, он вроде как 1 раз делается, ну, не надо там на 2 раза, не растягивают. Это спутник 5, его растягивают, 2 раза делают, а этот на 1 раз. Вот если был бы, вот я бы пошла бы сделала, я бы успела. Но я не успею в плане чего, у меня пропадут все мои анализы. И мне придется опять заново все это делать, короче, вкладываться, прилично причем, ребят. А знаете, здесь сейчас у нас хорошо уже, до нас дошел этот коронавирус, уже он хорошо здесь разгулялся. И, конечно, мне бы хотелось, блин, поехать уже привитой, понимаете? Ну, немножко пошуми. Немножко пошуми. Кто-то же. Хвостушка, да? Хвостушка. Что не могу размолоть, не могу. Ой, кофе хочется. Короче, вот так на распутье стою, поняли? Не знаю, что мне замутить, что сделать, как лучше сделать. Потому что у меня осталось, я сейчас глотну, если это, ну, если все нормально.
Ну да, многие мне говорят, не гоношися, съезди, прооперируйся, приедешь, блин, провакцинируй, вакцину поставишь, куда она убежит, что ли? Вакцину поставлю и потом буду с этим желчным решать вопрос, с камнем. Короче, блядь, трындец. Вот такие пироги мои хорошие. Ну ладно, что теперь? Давай сейчас попробуем это кофе. Не буду уж показывать, как я там его варю, вы уж 1000 раз видели. А то у нас по времени мы даже не пообщаемся. Ролик-то нормально, набирает просмотры, я смотрю, а? Как нравится мужчинам. Ну вот все такое вот, все, ну ты смотри, что, а? Вот хитроги. Вот я не знаю, что у вас там в головушке вашей, а? Как вы кайфуете от всего вот от этого. Мне понравилось. Мне понравился один комментарий. Значит, там... Посмотрел до конца, ну и, ну что-то смысл такой, молодец, я ему пишу, ты молодец, это круто, что ты посмотрел до конца, а что ты хотел, что конкретно, напиши мне, что ты хочешь. Ой, интересно, сейчас, ладно, сварю и вернусь. Родные мои, привет, я что забыла вам сказать, ну ладно, поставлю это так спереди, у меня сегодня, у моей подписчицы, звать ее Анюта, у нее сегодня день рождения. Так, родная моя, я, короче, поздравляю тебя. Я у тебя уже поздравила со всех платформ, какие только есть. Вот какие только есть, вот осталось еще только YouTube. Поздравляю тебя, моя хорошая. Желаю тебе счастья, здоровья, благополучия, всего-всего самого лучшего. Вот, короче, ты просто большая молодец. Это всем моим подписчикам, которые сейчас меня смотрят, я хочу сказать, она у меня состоит в телеграм-канале, мы общаемся, и, конечно же, хотелось вот так вот ее поздравить. Так что, ребят, подписывайтесь ко мне на канал, я вас тоже буду поздравлять. Все, обожаю тебя. Пока. Празднуй сегодня, веселись, сегодня все цветы мира твои, все твои. Все наварила. Ой. Ой, какое вкуснятинское, ребят. Круто. Так, сейчас, ладно, мои хорошие, надо вас немножко поднять, а то я что-то вас совсем прям опустила. Так, вот так, да. Вот так. Ну, короче, вот так, мои хорошие. Так что вот так вот на распутье стою и не знаю, как мне лучше это все сделать. Ладно, это я подумаю. Короче, решу. С одной стороны, правильно, прививка, она никуда не бежит. Ну, посмотрим. Короче, я смотрю, набирает, да, ролик-то, просмотр. Молодцы. Ну, давайте продолжим маленько еще также ответы на вопросы, да, такие интересные. Короче, всевозможные всякие. Ну, а с одной стороны, это нужные вопросы. Ребят, это действительно у человека в голове всегда возникает какая-нибудь хрень, и они хотят на нее получить ответ. Ну, а с другой, вот смотри, как бороться с храпом в зоне? Ведь это действительно проблема, ребят. Вы даже себе представить не можете. Если храп есть, вот в твоей секции, если храпит кто-то, ну это все. Представь, там и так сна не хватает просто. И плюс ко всему еще женщина с тобой спит, которая храпит. Представь. Ну это все. Это просто умри живой. Ну, тоже выходили, конечно, из положения всех храпунов. Ложили, старались уложить в одной секции. Представьте, там что в этой секции было. Ой, мамочки, если ты ночью проснулся там в туалет или что, и ты идешь просто по коридору, ты понимаешь, что трындец, что происходит в той секции. Ну, значит, сразу все представления и храп, и все остальное, представь. Организм работает, дует все, отовсюду это выдувает. Выдувает, короче. Ну, вот так вот я вам хочу сказать. Да, это, конечно, ну, толкали, знаешь, как делали? Ну, вот спит она, храпит, допустим, нету в этом отряде секции храпунов. Ну, нету. Ну, как-то не предусмотрели, допустим, или еще что. И вот она, ты ложишься с ней, а если, ну, где-то там еще далеко она от тебя в секции спит, то ты на это и внимание как-то не обратишь. А когда она с тобой прям рядом, вот, допустим, в спарке, спарка это когда кровать соединена, ну, два шканаря вместе стоят. Кстати, такое тоже возможно, понимаете? Вот два шканаря стоят вместе. И чаще всего бывает, что девчонки спят вальтом. То
То бишь у одной голова там, у другой там. Редкий случай, когда они спят голова к голове. Ну, вот так вот, голова к голове. Я вот, допустим, когда на спарке спала, ну, чаще всего было, ну, на одиночках. Вот, шканарь, одиночка. Если спала на спарке, то я только спала этим вольтом. Я вообще не могу, я даже представить не могу, что я вот так глаза открою, и передо мной будет лежать женщина просто спать. Нет, это точно не со мной. Нет. Я лучше, знаешь, увижу ноги перед собой, блядь, чем я увижу... Ну, нет, у каждого свое, знаешь, каждому свое. Дышит, когда человек на тебя, вот ты лежишь, ну рядом же пойти, и вот это дыхание, да, ну нафиг, это, нет. Я предпочитала, но я еще сама по себе такая, я могу на один бок упасть и на этом же боку проснуться, то бишь, ну нет у меня как-то, как сказать, не ворочусь, что ли, вот, ну вот как-то легла. И ты ее толкаешь, вот храпуна, что делать? Ты полночи с ней не спишь. Она не спит, и ты не спишь. И бывали такие случаи, что вплоть до драки. Вот прям вплоть до драки доходило, что ты ее толкаешь, а она на тебя. Ты что, сука, тварь, вообще оборзела? Кто тебе дал? Ты что меня будешь? Понимаешь? Ну, начинаешь человеку объяснять, так ты храпишь. И чё, что я храплю? Ну, вот такие есть тоже. Ну, по сути, и одна сторона права, и другая сторона права, понимаешь? Но она не виновата в том, что она храпит. Ну, начнем с этого, да? Что-то там, сердце, может, у нее больное или как-то. Ну, все равно толкаешь, находишь, конечно, компромисс, разговариваешь с человеком. Она там, допустим, ты уже, если ты вынуждена находиться с ней рядом, там, да, то ты ее уже изучаешь, ты уже смотришь, на каком боку она не храпит, допустим. Ну, как она храпит. Если на спину она легла и захрапела, ты ее толкнула, она раз на бок там повернулась. Есть нормально реагируют, а есть, знаешь, такие гражданки, которые, ну, вот с нападением, поняла? Конечно же, это, кто как отреагирует, вот кто как на это отреагирует. Кто-то отреагирует нормальным, ну, и не свяжется, а кто-то зацепится, и драка получится, потому что ничего себе, охренеть надо. Ты не можешь из-за нее уснуть, ты ее толкнула, а она, с ее позиции, что ничего себе, я спала спокойно, а кто-то раз меня там толкает, что за хрень. Ну, короче, поняли, вот так. И как здесь, это такая хрень, так что всячески пытались. Ну вот, конечно, начальник отряда, завхоз, да, опять я никогда не это, как сказать вам, не устану вот об этом говорить, если здравый начальник завхоза и это, скажите мне это, ой, завхоз, то, ребят, то тогда и проблем никаких не будет, и вот этого вот ничего не будет. Они все в одной секции. Но у нас был такой случай, я так всегда смеялась, в локалку выходишь покурить. Вот хочешь какие новости узнать, выходишь в локалку покурить. И там обсуждается все. Все новости дня. Короче, вот все новости дня. И вот там начинается, вот создали им секцию, значит, храпунов. И вот они начали там между собой. Одна очень сильно храпит. Очень сильно, на весь отряд, ну, прям очень сильно, но она сердечница, там что-то с сердцем, ну, храпит она, это трындец как. И вот она же сидит и возмущается, меня зачем положили в секцию храпунов? Меня туда зачем положили? Я никому не мешала, я никому, да, конечно, милая, ты никому, может, и не мешала, ну, весь отряд от тебя вздрагивает, короче, просто тупо. Вот представьте, они, конечно, ну... Здесь я не могу ни одну сторону, ни другую, знаешь, никак не могу. Человек храпит, ну что теперь сделаешь? У нас половина населения земного шара, все храпят, да? Храп, конечно, лечить надо, но где? В зоне у нас его не лечат. Так что вот так. И еще есть такой один такой вопрос. Можно ли быть невеселым в тюрьме, когда другой шутит? Ну, такой, знаешь, вот когда... Вообще, я вам хочу сказать, если человек с юмором, вот если у него есть юмор, то в тюрьме ему намного проще. В тюрьме, в зоне, неважно. И, конечно же, если такой человек появляется, то вокруг него, естественно, собирается очень большое количество народу, потому что с ней рядом, с таким человеком легко проходить
ну, отсиживать срок очень легко. Потому что всегда на позитиве, всегда весело, всегда хорошо. Даже если со мной рядом не находился такой человек, я всегда приходила на некоторое время посидеть с таким человеком в секции, пообщаться. Ну так, просто поржать, разрядиться, отдохнуть. И вот, допустим, если она шутит, а кто-то другой, ну, не шутит, ну, ничего страшного, ну, что теперь? Кто-то веселый, кто-то такой, знаешь, сам себе на уме, черти что там думают. Обычно такие, в таких вообще, ну, я не знаю, черти водятся. Черти водятся, знаешь, вот такие, в тихом омуте черти водятся. И, конечно, реакции на это никакой. Ну, абсолютно, что там, допустим, ну, бывает еще, знаешь, как, вот если немножко этот вопрос вот прям вот так вот прям в ежика превратить, вот бывает так, что там, допустим, ну, зечка завхоз такая, ну, матерая, да, раз она там шутит, над ее шутками никто не смеется, ну, не смешно, блядь, понимаешь, не смешно. И, ну, вот еще может здесь произойти, там люди начинают подыгрывать, так, смеяться, ну, даже непонятно, просто смотришь, думаешь, господи, что смеяться стало, зачем? Здесь же не смешно. Но вот понимаешь, вот такие, конечно, бывает очень много подстилок, женщин-подстилок, они не только же в зоне, они же не только в зоне, они же и на свободе то же самое. В любом коллективе обязательно есть женщина-подстилка, которая очень легко подстилается под всех. Где надо засмеется, где надо заплачет, а где надо, ну, короче, и все это наиграно по ненастоящему, так что это запросто. Пейте, ребят, со мной кофе. Кофе обалденно вкусно. Ну, блин, не это, сейчас тоже начну, знаешь, что-то. Нет, мое намного-то вкуснее. Это так, но это тоже неплохое. Оно немножко, знаешь, что? Чуть-чуть так горчит. А я не любитель. И вот как-то горчит, и такой маленький привкус непонятный, даже не могу объяснить. Ну, короче, такое кофе, которое требует вот долечку шоколадки. Понимаешь? Угу. Так что вот так, мои хорошие. Скоро в Челябу поедем. В Челябу поедем. Покажу вам больницу Челябинскую. Угу. Дай бог бы. Ну так вот я вам, знаете, что хочу сказать. Вот осталось уже 3 дня. Ну нету таких болей, как были раньше. Раньше я кетаролом, ребят, заедала. Боль появилась, кетарол. А сейчас уже, ну вот 1,5 недели точно. Один раз, ребят, я к кетаролу обратилась, это когда прям меня сильно скручило. Но больше повторений не было. Я поняла, что начался процесс лечения, заживления. Вот меня и скрючило. Больше все нет. Вот такие вот маленькая там какую-то тяжесть такую чувствую, но оно у меня быстро все это проходит. Там я, допустим, мизинчик у меня есть, а там раз мизинчика еще. Ну, чтобы тяжесть это и все. Не, нормально. Сейчас стараюсь, вот я вам говорю, прям стараюсь, чтобы все четко было. Так что такие пироги хочу прям быстрее попасть уже на операционный стол. Есть среди вас такие, напишите мне, которые так торопятся сделать прививку и пойти быстрее попасть под нож? Есть такие? Ну, мне кажется, вот я одна такая шизофреник. Ну все, мои хорошие, все, всем пока. Было здорово с вами опять пообщаться. Ну, немножко пора. Кстати, молодец. Мой подписчик молодец. Вот, Роман, я что хочу сказать. Ты большой молодец. Вот большой молодец, что ты задаешь такие вопросы. Поначалу как-то все это агрессивно я маленько отреагировала, но теперь поняла, что а ведь действительно ты прав. Действительно ты прав, ты молодец. Так что это здорово. Будем отвечать. Все, давайте пока. Подписывайтесь.